Кто смотрел предыдущий ролик, тот уже знает, о чем будет текущий, поэтому я сразу перехожу в торговый терминал для того, чтобы уже начать работать, начать зарабатывать. На текущий момент на депозите $125 всего, не $1000, а именно $125 в предыдущем ролике, потому что я сделал выплату, поставил деньги на вывод. Этот ролик я записывал буквально несколько минут назад, поэтому выплата мне, к сожалению, еще не пришла на данный момент. Поэтому хочу с точки зрения новичка попробовать начать работать. Но было бы на самом деле скучно, я думаю, вы согласитесь, если я просто взял бы и начал работать со $100 по 1% от депозита. То, как я рекомендую новичкам. Под запись ролика это на самом деле очень муторно, это очень долго. Я представляю, сколько я буду записывать этот ролик. Это просто может растянуться на весь день для того, чтобы я заработал хотя бы там $50. То есть это достаточно долго нужно записывать, сидеть у торгового терминала и работать. Поэтому я буду работать на 5% от своего депозита. Это сумма завышения риск-менеджмента в 5 раз. Не рекомендую никому так делать, но под запись контента, я думаю, это то, что мне нужно. Что я далее делаю? Мы можем работать руками. Давайте я здесь выбираю $5, например. Выбираю торговый менеджер, к примеру, выбираю стратегию, по которой буду работать. К примеру, это будет Martingale. Работать я на самом деле буду сегодня по автоботу. Я просто показываю пример. Далее. Выбираю себе первую сделку на $5. Относительно моего депозита, видим, баланса не хватит на 6 колен, нужно $468. Поэтому я выбираю здесь всего лишь 5 шагов, давайте 4 шага выбираю, на 4 шага хватает как раз $93, то есть депозит распределен на 4 шага. И достаточно начать сессию и по сигналам, к примеру, начать открывать сделки. Единственное но, сигналы это все хорошо, но мы должны понимать, то есть вы должны понимать, что любой бот может ошибиться, потому что он работает по строго вшитому в него алгоритму. То есть вот я перехожу в редактор кода, весь код открытый, если даже для кого-то он закрыт, например, вы можете написать мне, я вам просто пришлю код, вы посмотрите, или открою код вообще для всех, и, пожалуйста, изучайте. Видим, это просто цифра, это просто код, который работает строго по математическим вычислениям, по разным формулам, и никак иначе. То есть бот не может думать, он не может мыслить. В него вшит алгоритм, он по нему работает. Поэтому смотрим уровни поддержки сопротивления, наклоночки. Все смотрим это, изучаем, обучаемся и принимаем решение уже, например. Давайте, кстати, я еще небольшие настройки сделаю, проверю здесь автопереключение низкодоходных делаю, низкодоходность ниже 91 настраиваем. Терминал, здесь у меня все отлично настроено. Звуки можно выключить, чтобы не было лишних вот этих пищаний на фоне, если вам не нужны эти сигналы, они нужны больше для ручной торговли. Я перехожу в раздел авто, выбираю, давайте, рискну Martingale. Выбираю первая сделка $5. Буду рисковать, поэтому если будет слив, ну, не обессудьте, покажу как есть, потому что я хочу делать немножечко контент, раз я могу себе это позволить, поскольку есть деньги, $100 это недостаточно большая сумма для того, чтобы там прям рисковать и прям расстраиваться, если вдруг потеряю. Поэтому пробуем максимум шагов, 4 шага всего лишь по Martingale. Стратегии выбираем, скрипт-сигнал импульс открыт. Вход выбираю на следующей свече. Выбираю, давайте на 15-секундном графике, то есть все сделки будут длиться 15 секунд. Давайте сначала вот здесь настроим S15, кстати. S15, перехожу в авто. Давайте $1 как раз-таки Martingale, 4 шага, повторно настройки ввожу. Далее вход на следующей свече по 15 секунд. И минимальная доходность 90%, здесь все остальное отлично настроено. Стоп-лосс я могу выставить, ну, на $100 выставляю, в принципе, как бы здесь не суть. Максимальный риск здесь, давайте посмотрим. Максимальный риск здесь $10, но суммарно здесь риск получается у нас как раз-таки $100. То есть мы выставляем $100, там 93, по-моему, получается. Take profit не важно, можно вообще выключить, не суть в нем. В принципе, стоп-лосс тоже не важно, потому что становится стратегия по Martingale на максимуме шагов, то есть она никуда не перейдет даже дальше. И запускаем на реал, все, я просто запустил, доверяюсь боту. Когда останавливаться? Если вы торгуете на 1% от депозита, то есть по $1 относительно $100, то заработав даже $1 плюс, $2 плюс, то есть это 1-2%, ну 1,5% давайте округлим. Все, этого более чем достаточно, просто поверьте мне, это более чем достаточно, это достаточно большие деньги. Можно остановиться, забрать, так сказать, зафиксировать за сегодня профит, вернуться в другую торговую сессию, то есть $1-2
даже в день. Это огромные деньги на самом деле. Здесь же мы просто потихонечку работаем, двигаемся, и таким образом делаем прибыль. Кстати, я вот ошибку допустил, останавливая бота. Вот так вот заболтался, видим, да, ошибку. Первую сделку я хотел на $5. Где экшен, где контент? $5, Ник, ты чё? Давай на 5. Какой $1? Все, погнали. Погнали. И просто ждем, как бот работает. Есть, открыл сделку на $5 на повышение на графике. VIX на OTC-шном, естественно, OTC, потому что я Ареал выключил, там достаточно маленькое количество активов, достаточно долго ждать сигнала. Контент делается там, где можно больше сделать, открыть как раз-таки. Есть $5. Ничего, не монтажу, не пытаюсь какие-то ситуации хорошие только подбирать, показывать. Сейчас вот и вторая сделка. Первая на плюс $4.60 закрыта. Вторая сделка закрыта в плюс. $4 тоже 60 центов. Итого суммарно уже заработано $9.20. И как бы по-хорошему все остановиться. Как я всем говорю, если ты даже где-то завысил риск-менеджмент, ты вовремя остановись. Вовремя остановись, зафиксируй прибыль. Не фиксируй убытки, то есть не надо дожидаться убытков. Фиксируй только прибыль. Зафиксировали 9,5, плюс 9 давайте округлим, 9% относительно $100 заработал. Давайте еще раз запустим бота. Это ролик не будет длинный, я буду потихонечку запускать такие мини-сессии для себя. Буду потихонечку работать, смотреть, куда меня приведет. Возможно, вручную где-то буду открывать сделки. То есть для того, чтобы в итоге записать затем новый ролик, показать новый результат. То есть возможно ли потихонечку так не спеша двигаться или невозможно, или же где-то будет слив. Поэтому проверяем на практике. Пока что сигналов нету, куда бы бот мог у нас зайти, в какую сделку. Вот есть сигнал, пытаются формироваться, затем исчезают. Нам важно, чтобы сигнал сохранился при закрытии свечи. Единственное, вы должны понимать, что здесь достаточно такая высокая чувствительность, и сигнал может пропасть в момент, когда у вас сделка открылась. Например, сделка открылась, и через несколько секунд сигнал пропадает. То есть там буквально 1-2 секунды. Это бывает из-за того, что, вот видим, у нас есть маленькая тень свечи. Если в момент закрытия свечи у нас произошло оттягивание назад свечи, сигнал может пропасть, к примеру, там у него не подошли условия, а сделка уже открыта. К сожалению, такое может быть, а от этого никто не застрахован, потому что бот смотрит только на точные цифры, на точные данные. Увидел на секунду сигнал, он вошел. А мы глазами видим, что у нас здесь уже, сигнал пропал. Такое бывает. Это нужно понимать. Есть некоторые нештатные ситуации, мы некоторые их проверяем, разбираем, чтобы все грамотно алгоритм отрабатывал. Ведем над этим также работу. Плюс $14 есть относительно депозита. Это уже, от текущего 1%, а по факту это 14% от $100. Это крупная сумма денег, достаточно крупная сумма денег. Надо это понимать. То есть здесь тоже пересиживать нельзя. Даже статистически просто математики есть статистика. Статистически, чем дольше мы в рынке, тем выше вероятность потери денег, особенно завышая риск-менеджмент. Поэтому сейчас закрывается сделка, я фиксирую плюсик, чтобы не дожидаться какой-то негативной ситуации. Есть плюс $19. Маленькие деньги, вы скажете. Да, маленькие. Но вам не надоело видеть вот эти показушные ролики, где кто-то зарабатывает за один ролик $100 тысяч, разогнав с $1. Я просто даже комментировать это не буду. Я показываю вам реальность. Потихонечку заработали, все, есть уже 19% от $100. Это большие деньги. Не буду сравнивать, где дают в год столько же, даже меньше. Вы должны это сами понимать. Взрослые люди, в конце концов. Поэтому, друзья, ставим лайк за эксперимент, за такую попытку разгона с небольшой суммы. Посмотрим, куда это все приведет. Подписка. Зарабатывайте много денег, не рискуйте, прислушивайтесь к советам, но не повторяйте за моими рисками.